Ну, вот такая вот ситуация. Твой будильник может тебя либо разбудить, либо убить. Он привязал к часам проволоку, которая была соединена с полкой над кроватью, а сверху положил тяжелый камень. Когда срабатывал будильник, проволока дергала полку, и камень с грохотом падал на пол. Его работа требовала вставать до рассвета, чтобы тушить уличные фонари. И это изобретение действительно будило его вовремя. Но однажды ночью он сдвинул кровать и забыл вернуть ее на место. Утром часы зазвонили, механизм сработал, и камень рухнул прямо ему на голову. Удар оказался смертельным. Будильник сработал в последний раз.